Итак, друзья, мы начинаем. Смотрите, здесь у нас ледяная такая наледь. Мы идем, идем вот на травку. У нас хорошее весеннее настроение, в эти первые весенние денечки. Мы решили сделать такую утреннюю разминку, утреннюю гимнастику. Я рад представить вам нашего тренера, сегодняшнего тренера, который будет нам проводить зарядку. Это сердечно приветствую на этом мероприятии, посвященном не только, как говорится, празднику весны, да, но еще и правильному системе оздоровления. Мы заодно и, пользуясь случаем, хочется поздравить вас с наступающим 8 марта, чтобы вы были такими же лучезарными, чтобы были здоровыми, чтобы получили массу эмоций сегодня и зарядили ей всех окружающих. Спасибо. Спасибо. Сегодняшняя наша задача с вами будет немножко, то есть, да, размяться, то есть как-то делать правильно. Кто самый смелый, вперед! Мы всех рады. Мы уже до вас скоро дойдем. Все отлично. И начнем с вами сверху. Ручки на пояс и подбородочек вправо, влево. Раз, два, три, четыре. Упражнения делайте спокойно, красиво, не спеша. Сейчас следующее упражнение. То есть, да, с вами согнулись. Раз, раскрылись. Два. Не спешим. Раз, согнулись. Да, плечики вперед. У нас мужчин не хватает. Вперед. Давайте, вставайте. И вперед. Круговые движения работают у нас. Старайтесь делать движение исключительно лопаткой. Вперед. Акцент на сведение. Да, грудино-ключичный сустав работает у нас. Хорошо, поднимаем там на флангах плечи свои и в другую сторону. Раскрываем, сводим лопатки, не спешим. Раскрыли, обняли себя, диафрагмочку подняли, ребра выпрямили. Вот, хорошо, продолжаем. И раз, и вдох, замечательно. Пустили туда кислород, хорошо. И работаем. Раз, и два. Раз, аккуратненько, стараемся удержать голову ровно, без наклонов. Раз и два, и раз и два. Косые мышцы брюшного пресса разминаем. Отлично. Спиночку не наклоняем. Работаем вот здесь по оси тазобедренного сустава. Хорошо. Уже что-то уже интересное. Круговые движения, да, в плечевом суставе. В одну сторону поработаем. Хорошо. Сейчас еще немножко и куртки прям придется снимать. Замечательно. Делаем амплитудное движение, не спешим никуда. И в другую сторону назад. Назад свести лопаточки, не спешим. Вдох, отлично. Вдох. Дальше у нас с вами локтевой сустав, то есть следующий. Поработаем внутрь. Если у кого-то не получается, можно поставить ручку и сделать отдельно. Хорошо. Фу, отдыхаем, ручки встряхнуть. Отлично. Следующее упражнение. То есть, да, мы с вами выполняем шаг на носочек. И тянемся на 8 счетов. Тазобедренный сустав. Отдыхаем, расслабляемся, двигаемся. Раз, два, три, четыре, в исходное. 5, 6, 7, 8. Делаем. Раз, разворот. Два. Раз. Продолжаем делать. Справа налево. Справа налево. Раз, два. Раз, два. Смотрите, тазик не на месте. Раз.
два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Получается можно просто шагать. Раз, два, три, четыре. Раз, два. Вдвоем переходим. Хорошо. Раз, два, три, четыре. Раз, два, раз, два. Раз. Вот это немножко все стряхнули. Хорошо. То же самое дело, ротацию. И вверх к небу туда пальцами. Хорошо. Докуда получается плечевым суставом работать? Если получается достаточно, а можно еще и встать на носочки, у кого получается. И свободная спине. Раз. И ручку следующую побольше впадину туда. Раз, два, три, четыре. Снова сюда. Не спешите, да. Люба, вставайте! Правильно, нет. Ножки можно дальше. Раз. Не спеша. Два. Три. Хорошо. Движение. Очень хорошо. Готовимся. Сейчас захлопнули. Раз, два, четыре. Ручками. Назад. Води. Назад. Води. Лопата. Молодец. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Хорошо. Задача прочувствовать. Выдох. Вверх выдох. Вдох. Выдох. Ручки перед собой. Раз. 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 Да, хорошо. Мы верхнюю точку не достигаем. Глубоко не надо садиться. И раз, раз. И встаем. Забудь. Раз, два. Раз, два. И назад. Раскрываемся. Раскрываемся. Раз, два. Раз, два. Они хорошо. Хочу вам сказать, вы большие молодцы, что сегодня пришли, позанимались сегодня со мной. Немножко, то есть мы дали общий физический, то есть, да, разминки, где задействованы у нас были все суставы. Мы отработали движение сверху вниз, да, и чувствуете сразу приятный кислород. Лучше начал проникать к вам. Отлично. Замечательно, молодцом. Да. Спасибо вам большое. Да. Здоровья. Здоровье в порядке. Спасибо, зарядки! Мне очень нравится всегда с вами общаться. Вы позитивные, вы активные. Это здорово, это заряжает энергией. Спасибо за вашу отзывчивость. Сначала хочу поблагодарить администрацию за то, что они нам отстроили набережную, за то, что они нам отстроили кусочек леса, вот так облагородили, куда мы можем приходить в таком прекрасном настроении, где нас окружает не только красота природы, но и чистота мероприятия. Ура! Спасибо. Ура, спасибо. Алексей Викторович, нам очень понравилось, и мы очень довольны сегодняшней зарядкой и хотели бы продолжить. Повторить летом. Повторить. Да. Летом. Готовы прийти с ковриками. А летом можно и на травку. А почему Можно и на только травку. повторить? Почему только повторить? Ведь мы можем это сделать и... Не, ну мы-то занимаемся. Мы так, мы у нас и занимаемся. так компания, Каждый день. наша группа же очень хорошая, наш клуб «Престиж». Мы тоже очень рады, что мы каждый день заниматься ходим. Так что это у нас дополнительные просто. А мы можем Да. это. Да. Мы на каждом празднике поддержка. Мы на каждом празднике присутствуем. Да, а Дом культуры, Только нас так активно не снимали. Дом культуры это тоже наше место. Наш дом. Площадь Для каждый нас, день. пожилых людей, это путевка в новую жизнь. Вот мы начинаем заниматься, мы совершенно становимся другими.
У нас обостряются все чувства доброты, взаимопомощи, любви. И, конечно, самое главное, это большое спасибо нашей администрации, большое спасибо нашему руководителю Марине Валерьевне. Она человек с большой буквы. А вам большое спасибо. Марина, это тебе! Марине привет! Марине привет! Мы здесь! Взяли навстречу, не будем мы дома сидеть. Для нас еще годный вечер, мы будем душой молодеть. Заботой мы жизнь продлеваем, стареть мы еще подождем. Мы годы и не считаем, мы просто активно живем. Молодцы! Спасибо, девочки, всем. Все, Спасибо. хорошего Спасибо, да. Берите себя друг дружку за руки. Раз, два, три, четыре, пять. Научились побеждать. Лень, болезнь, грусть, душу. Никакой мороз не нужен. Ура!